22, -го, 2, 3 Место, Место рождения Российской Федерации. ПО поселок. Поселок Порошенный называется Свердловская область. Слушаю. На пенсию, пенсионер. Э, мобильный. 093 девять три. Семерка. Три девятки. Четыре семь один. Не судим? Нет. Нет. Что вы ну, по сути, я член правления, член не правления, а член ОСББ с самого начала его 2003 года. Угу. Значит, не пропустил ни одного общего собрания членов ОСББ, то есть являюсь активным членом. Значит, постоянно задавал правлению вопросы о прозрачности их работы. Вот это, да? Да. Все, все, все. Там золото должно быть. Два, один. Вот это две, где у нас Ну, похоже на это. Там во втором доме все, все что надо, там есть. Особенно А вот да, работы да, и работайте. возможности а членам ОСББ mm -hmm. иметь доступ ко всем материалам, деятельности ОСББ. К сожалению, до сегодняшнего дня этой возможностью у меня не, не появилась эта возможность. Но наиболее активно стал интересоваться последние два года деятельностью СББ. методом написания шляхом шляхом подания западов на отримание публичной информации. Багато разів пропонував управлінню СББ створити сайт для ознайомлення всіх членів СББ з діяльністю і всіх діяльністю. На що завжди... отримував негативную відповідь. Периодично вирішив свої об'яви на дошках информации. Які, які, які за наказом правління заносили консьержами були, як сказати, зірвані, так? Да? Зірвані. І в 2015 році. начиная с жовтня месяца, по сегодня. Взагалі перестал отримувати відповіді на свої запити. шкаф 5, 5 запахи. Хотите ксерокопии сделать, да? Они у меня. на мое питание, чему я не отримую ответ, Тихоненко ОП, це жінка, яка мені відрекомендовув, від, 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 відрекомендовувалась як, як нова голова ОСББ. Казала, що в неї немає часу. жаают ди сбб с его приводом сведомый порушення законодавства украины а самое статьи 34 Конституции Украины. Статей 3, 4, 5, 19, 20 Закона Украины про доступ до публичной информации. Статей

Скажи про квитанции, вот эти основные, потому что мы не сказали, мы, здесь это написали, квитанции вот это, самое основное, что за не взял больше, экономически, это вообще за полмесяца, И там люди тоже будут говорить про а потом мы здесь пишем, а информация по поводу квитанции, оплаты, вот это было. Значит, нужно ли сказать о том, по поводу того, что мы получили в октябре квитанции? Не нужно, обязательно нужно. Которые? За опаление... Да, У нас да. есть там копии вот, в документе, мы подложили копии. Ты уже на повороте сегодня? Сегодня нет. Это ключик от них. А хорошо. А завтра ты когда будешь? Завтра мне не будет, меня меня просить. Ой-ой-ой!